просто момент, что мы на место хлеба, потому что уже все магазины тут закрыты, бля. И не дай на вас после восьми. Это просто все меня убивает, потому что приходится ездить вот это место хлеба. Хлеб. И зачем я так далеко -то... Вопрос. Боже, у меня просто вот так вот можно выкинуть хлеб. Ладно, сходим, так это будет. Что буду есть я вместо хлеба? Потому что на один магазин не работает, не один. Я попыздила, хер знает куда. Потому что на карте писала, что это супермаркет. Типа магазин маленький, работает до 23 минут. Ты приходишь, а он закрыт. Потому что там хотели бы пиццерия рядом. И хлеб надо выпить.